broke out, girl. When me see your body, girl, it look like whoa. When me see your body, girl, body look good, И всем привет, народ, с вами я, и вам сегодня я вам покажу, как сделать вот такой вот механизм, который называется камин. Для начала мы нажимаем на рычаг, а потом на этот рычаг, и он зажигается. Чтобы его нажимать на этот рычаг, и нажимаем на вот этот рычажок еще. Вот так вот. Все. Показываю, как строить. Для начала мы делаем арку. Сначала железные блоки берем вообще любые блоки реально берем. Потом строим два блока, потом опять два блока и еще раз два блока. Вот. Потом вот здесь вот убираем блок и прокапываем под всей этой аркой еще один блок. Вот, и еще два блока вот так вот. Потом берем липкий поршень. Да, липкий поршень. Ставим его вот так вот. Так, сначала вспоминаю. Вот потом сюда адский камень. Потом вот сюда вот надо поставить раздатчик. Это раздатчик, да? Да, это раздатчик. Вот. Потом берем и вот так вот проводим к какому патрону? К рычагу. Потом ставим вот сюда вот редстоун. Потом вот сюда вот ставим редстоун. Берем красный факел и ставим на... Я сказал... И ставим на этот вот... на вот это вот... короче, раздатчик, на раздатчик. Вот, я пойду подсмотрю, а то я не помню. Все, я понял. Так, потом мы копаем вот здесь вот. Потом... вот здесь. И вот здесь. И неправильно подкопал, потому что неправильно. Блин, я уже забыл опять. Ага, ну все. Извиняюсь. Это последний раз. Ну ладно. Потом редстоун сюда. Потом проводим его так, чтобы он никак не касался вот этого основного факела. Так, вот так вот. Потом мы ставим сюда и ставим сюда. Ну, блоки на него красный. Что вы поняли? Это я сегодня что-то заговариваюсь. Потом украшаем декора вот так. Так. Потом вот в этот вот раздатчик мы кладем это фаербол. Все, потом ставим вот сюда вот такого. И смотрим, работает ли наш механизм. Я забыл кое-что сделать, извиняюсь. Вот сюда вот поставить и вот сюда. Все. Сейчас проверяем, механизм работает или нет. Так, все, нажимаем сюда. И я сказал, нажимаем еще вот сюда. И упс. И сейчас. Вот, все. Наконец-то. Все работает. Сейчас мы кое-как застроим это все дело. Так вот. Я сказал так вот. Давно. Вы можете, кстати, взять вообще любой блок, чтобы камень сделать. Это уже из земли делал. Ну что, хоть из чего? Ну я взял этот блок, потому что он круглый. Так, с такой нет. Так механизм обрывается. Окей. Вот так мы застроим. Сейчас хочу я выключить этот механизм. Я сказал, выключить этот механизм. Давай, сейчас. Все. Так, потом опять включить. Я сказал, опять включить. Да, он не всегда огонь делает. Держит, сейчас не захотел. Так. Вот, все, ну не всегда включается. Ну, это минус этого механизма. Так, сейчас включим.
Вот, аллилуйя. Ну, извиняюсь, то, что такой косяк. Больше я придумать ничего не мог на этот день. Ну, окейшки, народ, сегодня я построю, показал, как строить механизм под названием... как он? Камин. Вот. Окейшки, народ, с вами был я, Игроман. Подписываемся, ставим лайки. Всем удачи и всем пока. Пока-пока.